Димка тут у нас бампер подготавливает на BMW. Бампер у нас заехал, получается, вчера. Сегодня он хочет загрунтовать. И, в принципе, завтра, если будет краска готова, то и покрасим. Покраска данного бампера 200 баксов. Но тут еще вылазит пайка. Вот там пайка. И там, да, пайка, Димка? И тут он разваленный. Да, пайку мы считаем отдельно. И арматурные работы мы считаем отдельно. Снять, поставить бампер, разобрать где-то в районе 2000 гривен. Пайка отдельно считается. Ну, для Димки это пыль, это для него вообще, ну, день работы, да, Димка? Вот такой бампер подготовить. Если была бы краска, он бы сегодня и покрасил бы ее.